Проклятый ветер ищет легкий путь. На каждой щелке сотни цепких пальцев. Неутомимый мусорщик найдет когда-нибудь укрывшихся от ветра в доме постояльцев. Он рыщет зверем вдоль зашторенных окон, рычит и воет, тщетно гложет стены и тайным входом проникает в сон, шепча, какие в небесах готовят перемены. Во сне он видим, как прозрачная вода бахвалится придуманными в небе виражами, толкает в спину, в грудь, туда-сюда, смеется над своими злыми кувырками. Движение — это жизнь, а остановка — смерть. Лишь двигаясь, себя ты обретаешь. Коварно предлагает в окна улететь. Там воля, шепчет он. Ты понимаешь? Ты будешь ветер, значит, будешь сам с собой. На небесах в любую сторону свобода. Что может быть прекраснее бесед с горой в любое время дня, в любое время года? То прыгать на ленивых спинах облаков, лакающих без остановок в небе воду, то дунуть на соленый палец моряков, предсказывая этим морякам погоду. Ты будешь нужен всем, необходим, пусть и не видим, пусть и порицаем, а здесь не нужен, ты уже здесь невидим. Ну что, брат, ты согласен? Улетаем.